Боже. По-моему, я сейчас в пожар попаду. Сижу, слышу, что-то трещит. Потом смотрю, дым валит. А теперь не знаю, текать мне. Или что робить. Или в воду прыгать. Тут какие-то такие пожарища. Значит, ничего не бахкало. Аля, шо у меня? Казалось, МНСники, чтоб не полили траву. Я надеюсь, до меня не дойдет. Стремно аж сидеть тут. Капец. Ля, шо робится? На реки подпалили. Доварили своего Герыча. А с до дальше 101 надо вызывать. Короче, попала я в приключение. Капец, а Саня побежал туда и не маю. Че он туда побежал? Пожар был вот там. А вот тут сухое дерево Вот такое вот, хорошее На меня уже пипел летел Я тут сидела И спевала Горила сосна, полала Под нее я сидела Я все время думаю Что там та девчина рубила Пятой сосной Которая горила, полала Мабуть, рыбу ловила Ой, Я вот сидела и думала Чи не зматуватися, Чи в воду нырять. Такие дерева страшные. Трошки-трошки до него не догорело.